Так вот, ездят машины по трассе, шо они возят, Что они перевозят. Приличная машина, -ни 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 на что не похожая. Теперь вправо, вправо руль. Вправо. Еще, еще давай. Давай, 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 не бойся. Да, какой ты кота, моняничка того. Не знаю, соскочишь ли ты. Не скочишь. Вин выкрученный, смотри, а там у нас по центру потекло, помудри его, чтобы. Давление было.

Я, он не может выкрутить руля, подожди, не крути. Что не крутится рука, там включилась давай смело, смело, спела, садись, спела, там ровно, давай, надо. Вот а я, вот да, дай. Все нормально. сколько дорога заняла часу? Ага. Ой, мы ну, В час выехали ночью, приехали. Ну, приехали. Мало, Андрюшка и меня. Без 28. Ні, подожди. Ну, тобто саме головна проблема це було його вигнати. А заганяли як? Простишь, так само. Загоняли, то тоже с проблемами. Этот БРДМ, подарок от Туврина Мирона Мироновича, есть такой известный стоматолог. очень хороший человек. Он его в свое время взял с аукциона для того, чтобы ездить на охоту, катать внуков, как он сказал. Но на сегодняшний день эта техника более нужна на фронте, чем на работе. Здесь, в Запорожье, мы его перекрасим, наварим по необходимости на него решетки антикумулятивные и отгоним его в Пески, в батальон, а, Еще еще Все, вот подложка. Что ты стоишь? А, <приятн scientists> а чем он открывается? А ключ есть под него, шестигранник? Какой? Абсолютно спокойно. Довезли без, без происшествий, скоренько. Знали, что вы нас тут ждете и довезли. Все без, без проблем.